Нарды резные. Охота. Мирзоян. Резные нарды – работы мастера Артура Мирзояна. Ручная работа. Армения. Размер нард классический – 60 сантиметров. В центре нард изображена охота на уток. Рисунок и узоры вырезаны вручную с высокой степенью детализации. Нарды изготовлены из ореха. На обратной стороне нард есть поле для шашек. В комплекте идет сумка-чехол. Фишки имеют тканевую подложку, что предотвращает появление царапин.